В республике планомерно идет процесс перехода всего производства на абхазский язык. Сегодня далеко не везде работают люди, в совершенстве владеющие государственным языком. Отсюда возникают проблемы, когда специалист на своем рабочем месте сталкивается с незнанием того или иного термина. И тогда в дело идут все доступные методы – звонки знакомым, поиски литературы и интернет. Однако теперь появился новый электронный словарь, при помощи которого можно мгновенно узнать значение того или иного слова, термина и даже выражения. Он представляет из себя 72 тысячи слововыражений. А этот словарь может использован быть широкой аудиторией, как для тех, кто только начал изучать язык, для тех, кто уже какое-то время изучает, и даже для тех, кто уже владеет языком. Он был создан по инициативе начальника департамента администрации президента России Инала Арзанба и нашего соотечественника, и был создан при поддержке Комитета по языковой политике. Новым русско-абхазским словарем смогут пользоваться все владельцы устройств Apple. Основная его база была предоставлена Государственным комитетом по языковой политике. Данное мобильное приложение является большим прорывом в области изучения абхазского языка. По поводу того, кто является создателем вообще основной базы словаря, конечно же, нужно сказать об их авторах. Это известные ученые, это Джону Борис Георгиевич и уже отошедший в мир иной Касанзе Владимир Рущанович. Это известные ученые, языковеды Республики Абхазия, которые внесли очень большой вклад в развитие языка. Что хотелось бы сказать, у них есть большой опыт в создании различных словарей. Но на данном этапе, конечно, такого объемного словаря у нас еще не было. Совместная идея благотворительного движения и Государственного комитета воплотились в полезном проекте. Большим подспорьем электронный словарь станет для школьников и студентов. Послы доброй воли Абхазии уделяют большое внимание популяризации изучения молодежью абхазского языка на современном уровне. Один из таких проектов был совсем недавно. Это приобретение, и просто как пример хочу привести, приобретение и установка IT-кабинета по изучению абхазского языка для одной из городских школ Сухума. Мы хотим, чтобы абхазские школьники и студенты могли изучать язык всеми возможными способами, которые известны вообще в целом в мире. В век бурного развития технологий республике очень важно идти в ногу со временем. Сохранение и популяризация абхазского языка – важная задача государства. Появление подобного электронного словаря весьма актуально на сегодняшний день и будет полезно как для тех, кто в ежедневной практике работает с абхазскими текстами, так и для тех, кто хочет изучать более, так скажем, глубоко абхазский язык. Ну и в целом для тех, кто не владеет абхазским языком вовсе, но может быть даже для иностранцев, да, например, поздравить даже с днем рождения близких знакомых или новых знакомых на абхазском языке. Немаловажно, что русско-абхазский словарь предусматривает функцию обновления, отметил председатель Союза писателей Абхазии Вахтанг Абхазов. Очень отрадно, что действительно в языке сегодня, тем более, появляются новые термины. И я хотел спросить, как раз таки можно и впредь усовершенствовать. И уже на этот вопрос был ответ, чему я рад, потому что необходимо, и это, конечно, имеет важное значение, когда можно усовершенствовать. И программы, как мы знаем, все время усовершенствуются, и на абхазском языке тем более это необходимо. Полученным переводом также можно поделиться со своими контактами через соцсети или СМС-сообщения. Представители Государственного комитета по языковой политике рассказали, что в этом году вышло несколько профессиональных словарей на абхазском языке, в том числе составленный впервые словарь дипломатических терминов. Амелия Сатурян, Раму Камки, Абаза ТВ.